Всем привет, вы на канале Рыжий Заяц, и сегодня мы будем делать поделки из бумаги, а именно летающие, типа самолетика. Вот листочек, из которого мы можем творить все, что угодно, стоит только захотеть. Планшет мне пока не понадобится, я это могу сделать сам. Готово. Вот такой вот самолетик. И давайте мы проверим, как он будет летать. Только, конечно же, не здесь, а тут. Да, здесь мы будем проверять работоспособность нашего самолетика. Это я. Ну, давайте уже начнем. Опа! Полетел нормально так. Но, как по мне, надо лучше. Поднимаю. Еще раз преднатужимся и хопа! Ой, не туда полетел. Еще раз. Сейчас размах делаю. Оба! Куда-то он не туда полетел, ну, более или менее. Следующий самолетик у нас будет лучше, потому что это уже сделал не я, а компьютер. Ну, как компьютер. Человек, который знает это все, нарисовал. И давайте мы уже начнем. Самолетик у нас получился, и давайте его запускать. Опа! Опять мы тут и с новым самолетиком. Надеюсь, он будет лучше летать, но я не уверен. Опа! А куда это он? Не знаю. Давайте еще разок. Иду. Да, иду! Дальше. Нормально. Давайте еще разок. Запускаю. Опа. Ой, куда-то далеко. А теперь мы будем делать самый лучший самолетик. Будет он из бумаги, опять же. Но вы уже не представляете, как он будет круто летать. Давайте уже начинать.
Вот такой вот у нас самолетик получился. Думаю, похоже, почти как у дяденьки. Ставьте мне за старание лайк и также за его работоспособности. Или как они называются, я не помню. Кто помнит, напишите в комментариях. Ой. Давайте еще раз. Ну, что-то как-то он плохо полетел, я прям удивлен. Давайте еще раз. Хопа. Сейчас, вот. О, хопа. Эй, это как так? А почему он так плохо летает? У дяди он летал прям далеко и быстро. Еще разок. Ой, не получилось. Ну, в общем, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не верьте таким же халтурам. И всем пока-пока.